Привет. Живет опять! Ну вот, короче, ребят. Это мобильная баня опять. Название имеет Мабиба. А мы, что мы снимаем? Решили попробовать брикеты. Потому что что, мы все время... О, смотрите, оказывается, тут что есть. Что-то неожиданно. Смысл в чем? Мы раньше покупали в Ашане дрова. И все бы ничего, когда из 3 раз 2 они сырые были. И как-то это было не очень топить. Приятно. И причем мы даже пришлось нам пытаться здесь собрать какие-то дрова. И это полный кал. Мы попробуем теперь растопиться вот этой тематикой. Это из Икеи. Называется Джункон. Джункон, блин. Там написано, что он чуть ли не в 2 раза эффективней по, допустим, один объем сжечь дров березовых и вот этой фигни. Это в 2 раза эффективнее, по-моему. Здесь написано, вот. Насколько я помню. Топливный брикет 4,4 килограмм по сравнению с березовыми дровами, чья топливная плотность 2,6 килокалорий с килограмма. В 2 раза, короче. Да. 4,4 тысячи и 2,6. Будем пробовать вот эту фигню сейчас ей топить нашу Мабибу. С самого начала ей будем без всяких дров, без ничего. Просто изначально на нативке. На нативочке. Оба. Да. Жига. Бля, он весит, пацаны, немерено. Весит просто немерено, если честным быть. Если честным быть. О, покажи, пацана. Лушпайку. Получеткий, между прочим. Там не видно. О. Вот так вот работает получетки. Вот так, пацаны, брикеты, короче, самый. Ну, бери его. Смотри, что-то получеткий-то. Ну-ка, открой. Нечеткий? Получеткий-то что-то меньше 111. Разве может быть такого? Что-то Ну, а это что, какое-то бывает. сомнение, по-моему, да? Некое сомнение. Воткнется? Нет, руку бери. Нет, не важно. Воткнется. Воткнено. Так. Заслоночку. Так. Да, у нас там колосник весь в ахуе. Ну ладно, не буду пока. Короче, как что делать, мы не знаем. Будем пробовать. Никогда они этими брикетами не пользовались. Ни разу. Ну сколько? Ну, мне кажется, полную надо забить ими, да? Да нет, его надо подкладывать поодиночке. Да, один надо разжечь сначала, что ли? Конечно. А как мне? Мне это непонятно. Я видел, пацаны, один раз, как им пользуются. Видео? Или вживую? Вживую. А где? Не скажу. Ну, скажи. Нет. Почему? Потому что это не для твоих ушей. Рассказ. Почему? Рассказ не для твоих ушей. Я так думаю. Ну а чё? Уже одним ножом скрывали. Покрошить надо, наверное, другим. А, его ножом. крошить еще надо, что ли? Маленько надо. Он чикак. Видали какой? След, как будто бутылку у него ставили. О. Наверное, так. Ну попробуем, вот это вообще как будет гореть-то. Это бедолага. Одна бедолага вон у нас уже ходила на ту сторону сока. Рикки сок.
Прохладненно стало, да? Да. Слушай, оно мгновенно занялось. Да нет. Да-да, Где, блядь? Бумага горит. я горю. Бумага, что ли? Ну, вот по левому, конечно, положил. Ну, положи ты по правому, что охуенно. Типа, Я по-другому сделал. ну, сделай, когда это не волит. Короче, я за газом, наверное, пошел, да? Иди куда хочешь. Что тебя не волит? Так, первая попытка комом. Я думаю, надо Их надо выложить посильнее раздолбишься. домиком. Раздолбешься надо посильнее. А от этих опилок толку, мне кажется, нет, когда они раздолбешенные. Не должны загореться. На опилке что будет гореть? Ты, блядь, когда бревна, ты бревнами топишь, ебать? Или Не бревна, начинаешь, что с бревнами? начинаешь растапливать, блядь, с лучинок, еблан? Ну ты ебан, ну слишком труха. Пошел нахуй, короче. Я считаю так. Сделано. И бумажку посильнее скомкай, чтобы она не расшпуфыренная была, На. а вообще Ой. сжатая. Тогда она будет Советами гореть твои подольше. не нужны. Да, сняк кроличек. Пидасня. Помните, пацаны? Про пидасню кроличью вообще. Знаете откуда? Кто угадает, откуда эта фраза, тому будет подарок от Шибаргана. Мы что-то направо-налево начали, да, подарки раздавать? Ага. Еще, по-моему, никто ни Интересно, разу не получил. Пашка уже ходит в майке, нет? Учитывая, что ему только сейчас ее нашли в Хайлике. Да, ну вряд ли. Я же сушить забрал. А чё, Шибарганы слов не держат. Ну-ка, может быть, вторая попытка будет никому. А то так и придется за газом-то идти, ребят. Баню на газу. Баню на газу когда-нибудь делали? Походную баню на газу. Ну, как она как-то делалась? Не растапливается ни хера. Вот эту херню надо побольше, может, открыть. Потому что ты слишком сильно заложил. Может, сначала обычными дровами надо растапливать. Может. Потоньше, мне кажется, их надо делать. Их выложить, наверное, вот мне как видится, надо. Лепесточки потоньше Да, сделать. я выйду. О, пошло дело, ребята. Пошло дело делюганское. Ну что, бардами нам становиться? Нет? Чего вы нам не пишете ничего в комментах до сих пор? О, его вот тоньше, мне кажется, надо было. Короче, пацаны, разожглось. Дальше покажем. Внимательный подписчик вспомнит, что вот этим вот ножом
была нанесена определенная травма в определенном месте в секретный час в секретном месте. И что делал? Сделалась лопаточка, которую он сказал, что замочит, захерочит. С тех пор прошло полгода. И он сейчас ее обнаружил, законсервированную в хайлике. Она плотно замотана в пакет и в фольгу. И вот мы хотим посмотреть, сгнила она за полгода или нет. Это была, кстати, ну как живая, только что упавшая береза, полная сока. По факту должна бы сгнить, мне кажется. Ну, консерва получается. Воняет? Да и нет, древесиной пахнет. Ничем не пахнет. Странно. Слушай, а фактуру какую приобрела? Слушай, плесени не видно. Я думал, за плесенью. А плесени нет. Может, потому что кислород не поступал. Прикольно, Блин. да? Очень странненько это дело. Я думал, она вся будет в говне. Я тоже так думал. Попробуешь, что ли? Ну, чувствуется, что она прям влажная такая прям. Она просто, короче, не высохла нифига. А я же ее в воду опускал. Я же налил туда воды. Звук странный какой. В пакет. В пакет воду налил? Намочил. Саму палку намочил. В пакет немножко воды налил. Все это вот в один пакет. Потом обмотал фольгой и в другой пакет положил. Вот ты убитый. Я думал, тем самым, как бы она быстро высыхать не будет. Будет потихоньку, помаленьку. Да, в замотанном на герметичном пакете будет Нет, высыхать. я имею в виду, она не будет высыхать, и будет она не будет трескаться. Слушай, а ее сейчас, мне кажется, вот так даже можно согнуть будет. На каком-нибудь этом раскрыть, согнуть, она согнуться. Ну вот такая фигня, короче, я ее сейчас что-нибудь подумаю с ней. Короче, ждите нового срезанного пальца. Я эту палочку попробую сейчас как-нибудь замутиться. И вот здесь всакую ее на год, до следующего лета, в общем-то, замочу, чтобы она Да, это была будет в воде. интересно. И потом посмотрю, что с Вполне. ней будет. Ну, известно, что будет, потому что бревна-то он из воды, они качественные. Должна быть качественная палочка, да? Но она будет железобетонная, да. Классно будет. Ну все, давай. Давай. Мути, да? Мути. Мутеного. Надо примотать ее к этому. К камню. И всего делов. Ну ладно, короче. Ладно, пока, ребят. Мабиба, мабибица. Блин, любим мы Мабибу, ребят. Хер его знает. А примотай к этому, к камню и всего делов. Просто камень вот так. Да. Я просто хотел, думаю, дырочку сделаю, веревку туда продену. И ее пущу, чтобы она вот просто вот так вот. Да, оторвет ее, веревка сгниет. Оторвет, да? И бобры сожрут. О, тут жара уже дикая. А кому она нужна, нахуй? Бобрам. Открывать. Слышь, это реально тематичная вещь, ребята. Смотрите сюда. Я уже их просто потом целиком закинул. Вон они что творят. Они дикие. Слушай, а срежь еще палочку, чтобы я там делал? Давай я это. Да? Смотрите, они дикие уже просто. Дичка дикая. И жара жареная. И капец капецный. Слушайте, надо брать. Они стоят что-то 130 или 140 рублей вот этот вот брикет. Раз, два, три, четыре, 5 штук в брикете. Тематичная вещь. Все. Ну что, ребята, давно у нас не было выпусков с ГЭСа. Покажи, что тут за 2 недели стало. Вот эти вот лабутены случились за 2 недели. Что ты сегодня чем хочешь Что? дела делать? Вот этой штукой. Что это такое, Леруа расскажи? Мерленовская тема. Брикеты, да? Да, вот. Что-то они там прям дешево стоили, я уж не помню сколько. Ну что-то там 70 Да, что-то небольших около того. рублей. 10 кило. Вот такой состав, если надо кому. Мы еще их не пробовали.
березовые. Мы пробовали из Икеи брикеты. Да, кстати, нам понравилось. Ничего, так и пойдет. Вот, попробуем. Из леруашки брикеты. Что как попрет. Надо посмотреть. Надо газ съебать. Газ нести? Чувствую. Так, ну что? Да, ну такой... А, нет, он менее плотный, чем икеевский. Руками ломается. Это плюс, на твой взгляд? Понятия не имею. Ну еще он, видишь, не такой слоистый. Он крошится. Угу. Икеевский слоями можно так раз и разжигать. Я думаю, сейчас вот обычной этой, ну, или, допустим, там спичкой газеты не разжечь такой толщины. Брикете, блядь. Вон, видишь, что? Ага. Крошится. А ты его не пальцами, ты его так ножичком немножко раз-раз, не получится? Я хочу. Так, вроде, видишь. Ага. А, ну все, пошло дело. Лепестками. Лепестками рос. Может, один-то ты зря туда засунул целый? Да потом разгорится, что. Мне кажется, так. Посмотри, какие у нас аутентичные подставочки. Угу. Показал. Вроде Показал, это остатки нашей финской свечи. Или таежной свечи. из прошлого видео. Да. Шипящая свечи у нас. Она шипящая Шипящая. получилась. Что-то скукота одна. Давай вырубай нахуй. Давай шутеечку какую-нибудь. Шутеечку. Да что на ум ничего не идет. Ты спики-то взял? Да, вроде взял. Спикиндос, пупадос, америкос. Что ты за америкосов? Ну я как бы, знаешь, такой И парень. вашим, и нашим, да? Ну да, я могу и там, и там. Вась-вась поделать. У меня прям пиздец. Аутентика. Аутентика. О, там все попадало. Ну как бумага прям. А те киевские, они плотненькие. Да, интересно, с одной спички разожжешь? Не. Да, походу, шансы есть, смотри-ка. Ба, ну вот и кейский так бодренько не загорался. Реально, эти бодрее горят. Разгораются, по крайней мере. Наверное, потому что не такой плотный, что ли. Хотя те вроде и да, из хвойных деревьев. Вроде как, да, они запах имели. Это вообще ничем не пахнет, а те пахнут. Бери камеру, блядь, заебал. Что, ты только один хочешь посмотреть, что ли? Да. Все хотят это видеть. Да, мне кажется, нахуй ничего. О, смотри, я прям чуть-чуть подержал. Он занялся. Угу. Не занялся, а занялся. Чем? Занялся. Горением, блядь. Ну, короче, пацаны, вывод первичный такой, что вот эти леруашские, березовские, они С одной спички, короче. Вася. загораются намного активнее, чем те. Ну, значит, они и гореть будут быстрее. Ну, посмотрим. Сука. Иди раздвинь, блядь. Я раздвинут. Я же на картах сижу. Ты про чё, блядь, вообще? Ну, все, загасил. Это анекдот, я в этом ВКонтакте прочитал. Что-то проститутка после рабочего дня домой приходит, такая ложится в кровать, такая легла, отдыхает, заеблась. И вдруг голос, а она одна в хате, голос:
Ну, о боже, наконец-то мы вместе. Этот миг настал. Только кто здесь? Кто это? Вот это мы, твои коленки. Пиздец, блядь. Слышь? Хуярит. Ну куда ты камеру тычешь, блядь? Вырубает, уже не видео, а хуйня затянута. Я затянут. Давай камни. Ты же, блядь, стал. А, точно, я забыл. Ну-ка, смотри, сколько градусов. 0. 0? 0. Ну, ладно. Угу. Я думал, плюса, видик. Вон там мы шпехались вчера нормально. Кстати, сразу про эти дрова вставлю в то видео. Про дрова, пацаны. Эти икеевские круче горят и жара больше дают в 2 раза. Люравские быстрее горят, жара меньше дают, больше расход. Ну, такая вот тематика. Короче, лучше икеевские, чем... Лучше икеевские. Для- Сейчас тем для более бани, они для стоят бани. одинаково. На выводах, короче, на приводах. Прикольная тема такая. Ты играешь, короче, этим Ага. карематом? Да.